Здравствуйте, друзья! Сегодня поза лодки Парипурна-Мавасана. Не стоит расстраиваться, если такая позиция кажется сложной. Есть большое количество упражнений. Наиболее простой вариант. Если все получилось, вытягиваем руки вперед. Если хорошая растяжка, можно зафиксировать себя. Более сложный вариант. Еще чуть сложнее. На другую сторону. Ну все, друзья, надеюсь, я никого не утомила. Всех обнимаю, всех люблю, всех жду на своем канале.